Сьогодні у ДК Кірова об'єдналися серця і таланти відомих зірок та запорізьких дітей в рамках благодійного фестивалю Гармонія сердець» діти разом з артистами заспівають дуетами на одній сцені та покажуть спільні номери. есть фестиваль финалист проекту «Х-фактор» Евген Литвинкович. Идея пришла после того, как вот около года наша организация ездит по детским домам и интернатам Запорожской области, и, ну и Запорожье, соответственно, вот. и мы проводим там различные мероприятия. Например, квесты – это как познавательно идет для детей. И концерты. Концерты – это вот мы приглашаем как бы местных артистов, да, нашего города, например, группу Зефир, вот, да. А также гостей, да, которые приезжают к нам, ну вот, которые известны на всю Украину, да, которые приезжают к нам добровольцы, в город. да, добровольцев, которые вот хотят принести детям радость и праздник, то есть. На правах да, благотворительности. Я считаю, что сегодня на мне задача, как на артисте принести что-то э, доброе, заразить, возможно, этих э, детей э, тем, чем занимаюсь я, возможно, пением. Если После просмотра моего выступления кому-нибудь из детишек хочется, захочется связать э, свою жизнь со сценой, то это будет очень здорово. Если э, я буду нести сегодня позитив и положительное настроение в их э, жизни, не столь, так скажем, красочной, может быть, как у обычных детей. Да. Хотя, я не знаю, вот сегодня узнаю, насколько ну, да. вы стараетесь. Мы очень сильно стараемся, и дети стараются. Вот, то вот, это будет здорово. Это будет на сегодняшний день моя программа минимум принести этим детям хоть минутку радости и забыться о том месте, где они вообще живут и как. И о тех проблемах, которые да. с которыми они живут. Упродолж фестивалю Талановиті дети с особливыми потребами відчули себя с зірками, зеркалами, выступившими на одни сцене и с улюбленными комирами. Крім дітей, які брали участь у святковому концерті, подивитися фестиваль, прийшли більше 200 вихованців запорізьких інтернатів та дитячих будинків різної спеціалізації. Змогли побачити на сцені відомих зірок естради та підтримати своїх талановитих однолітків. Сподіваємось, що подібні заходи для цих особливих дітей стануть серйозною мотивацією не здаватися, боротися із недугами, йти до своєї мети і досягати її.